Карагандинской области подсчитывают урон, нанесенный непогодой. Из-за ветра 30 метров в секунду в поселке Ботакара в районном Цоне сорвало крышу. И при этом были задеты провода электрические. В самой Караганде ураганные силы ветер снес, раскидал огромное ограждение вместе с мусорными баками. В Темиртау жители сообщают об отсутствии света. Спасатели просят по возможности оставаться дома. Судя по всему, аналогичная погода придет в Астану. На выходных на севере, востоке, в центре страны синоптики ожидают дожди, снег, ветер, усиление. А температура на севере страны может снова опуститься до -5.